Почему я это вспомнила? Про девочку с кафешки навеял. Да, точно. Красиво она танцевала. Вот мне бы так. Что тебе мешает? Как это что? Не умею я так красиво. Кто тебе такое сказал? Сердце здоровое. У тебя же голова болит. А я что, уже начал танцевать? Ну ты же хочешь? Так кто тебе такое сказал? Давай сейчас потанцуем. Нет, нет, нет. Там не смотришь. Давай! Может, все-таки пора домой? Может, все-таки пора домой?